С точки зрения психологии, выгорание – это не лень и не слабость. Это состояние, при котором организм уходит в защиту, потому что слишком долго был на грани. Ты не просто устал, ты перегорел. Ты продолжаешь делать, говорить, что все нормально, держать лицо, но внутри пусто. Нет желания, нет радости. Все вызывает раздражение или безразличие. Психологи объясняют, мозг отключает мотивацию, чтобы сохранить остатки ресурса. Это не про капризы, это про выживание. Если ты ничего не чувствуешь, значит, ты слишком долго молчал там, где нужно было себя услышать.